Всегда становится явным. Это секретные материалы, и мы начинаем. Демобилизация отменяется. Почему шестая волна мобилизованных застряла на фронте? И кого призовут в грядущей седьмой волне? Срок между ними не регламентируется абсолютно. То есть нужно полтора года быть, два года быть. Посол в Кадиллаке. Дипломаты каких стран плюют на украинские правила дорожного движения? Есть дипломатические номера, дипломатический статус. Европейский автобазар. Почему украинцы не кинулись гнать машины с Европы по сниженному акцизу? И кому по-настоящему выгоден этот закон? Это называется гра, депутатская, предвыборчая игра политики в обман населения. Люди на прокат. На что готовы украинцы за приличные деньги? Мне еще нужен ребенок небольшой. Ну, буквально на 3-4 часа. Похоже, что внедрение контрактной службы в армии с внушительными зарплатами оказалось пшиком, потому что оставаться служить желающих немного. Воины из шестой волны мобилизации уже около двух месяцев назад должны были вернуться домой. Но, похоже, пока не подготовят замену, их никуда не отпустят. А это может растянуться еще на несколько месяцев. Почему не демобилизуют тех, кому пришло время вернуться на гражданку? И почему закончился поток желающих служить в армии? А об этом в нашем следующем сюжете. Александр – боец 72-й бригады. Он был одним из первых, кто пошел защищать Украину в 2014 году. Я, як Александр Александрович, боец 72-й бригады, в первой хвиле мобилизации был. На данный час демобилизованный. Он полгода воевал на Востоке, после чего был демобилизован. Но совсем недавно он был шокирован, когда, открыв почтовый ящик, нашел там новую повестку. Повестки. Говорят, что они без даты. Просто, мол, позвонят, придешь, да? да. А ты где запишем дату? Повістки приходять без дати і времени. Йому вручають повістку без дати. Тобто, ми тобі позвонимо і скажемо, хто хто позвонить, коли дзвонить, як дзвонить. Особі мають вручити повістку, і через 24 години після вручення повістки він має з'явитись до військової частини. що, Олександр, який вже воював, відправляється на 10 днів в тренувальний лагерь. Мы должны были в понедельник выезжать на широкий лан, на занятия на 10 дней. Нас вызывали. На передовой при этом дембелем даже не пахнет. Один из военнослужащих обратился к журналистам секретных материалов. Мы мобилизованы в ряды ВСУ во время шестой волны мобилизации, которая началась 18 июня и закончилась 18 августа 2015 года. Уже многие переслужили по два месяца. На звонки и обращения Министерства обороны один ответ. Указ будет оглашен, когда подпишет президент, но никто толком не может объяснить о планах и сроках демобилизации шестой волны. Мы все прекрасно понимаем всю сложность ситуации в стране, но можно отнестись к людям по-человечески. Тем более, что в основном все мобилизованы это добровольцы, которые при желании могли в армию и не идти. Как это сделали много наших сограждан. Депутаты, мажоры, лодари. Заранее спасибо вам за любую помощь. Спочатку в Генштабі говорили, що шеста волна вернеться домой в августі-сентябрі 2016 року. Це був август місяць, може бути сентябрь. Тепер сроки здвинулись на середину осені. Планується в поточному місяці подати відповідний проєкт нормативного акту на розгляд президента України щодо звільнення військовослужбовців шостої хвилі. Э, сплановано ці заходи провести протягом вересня. При этом основную часть військовослужбовців звільнити в жовтне по точному року. Кроме этого, после подписания приказа о демобилизации, военнослужащие обязаны отслужить еще около двух месяцев. Когда будет подписан указ, зависит от оперативности подготовки призывников седьмой волны, ну и от действий оккупационных войск. Это будет зависеть виключно от военно-политической обстановки на сходе нашей страны. Оказывается, практически у всех вон мобилизации были серьезные задержки с демобилизацией. Причины отказа в демобилизации могли быть крайне абсурдными. У нас пацаны не отпускали даже из-за того, что чашка ложка не сдата была. Бойцы отказывались платить за то, чего не теряли. Или за то, что купили сами, хотя должно было государство. Те, что повинна, тебе была бригада выдать, ну, этого никто не выдавал. Одно, что держава дала, это автомат и патрон. Все. По словам самих военнослужащих, все это делается для того, чтобы подольше поддержать бойцов в зоне АТО. Во время первых волн, по рассказам бойцов, мечтающих о дембеле пугали даже тюрьмой. Нас обой тюрьмой пугали. Ну, в основном тюрьмой пугали. Не менее остро стоит вопрос с контрактниками. Это моя работа. Несмотря на высокие зарплаты, желающих мало. Кроме того, многие из тех, кто все-таки согласился служить, продлевать контракты не настроены. Я знаю багато контрактників, хочуть звільнитися з служби, оскільки вони хочуть бути впевнені в тому, що в своїх правах, от саме трудових правах, на даний момент ці права порушуються. Некоторі підписали контракт з поміткою до кінця особового періоду, тобто на неограничений срок. У нас в законі є норма, яка продовжує контракт. На невизначений термін. Тобто до кінця особливого періоду або до указу про демобілізацію саме контрактників. Вінштабі утверждають, що контрактники сітують напрасна, вони знали, на що йдуть. Коли було введено це поняття, контракт до закінчення особливого періоду у 2014 році. Ці військовослужбовці свідомо його підписували. Казалось би, служба по контракту подрозуміють під собою налічє вибора. не в нашому випадку. Зараз в Верховній Раді є законопроект, який вирегульовує регу це питання, і який би дав можливість е, вибору е, контрактникам, що їм далі робити, продовжувати службу чи е, е, йти в цивільне життя. Количество контрактнев по официальной информации на сегодня составляет более 105 тысяч. Но этого мало. В Генштабе утверждают, что основная проблема демобилизации в том, что воюющих неким заменить. То количество военнослужащих по контракту, которые отбирают военкоматы всех уровней всей Украины, на сегодняшний момент недостаточно для того, чтобы заменить то количество, которое будет демобилизовано. Александр был добровольцем и говорит, что воевать за родину не отказывается. Но в этот раз мобилизацию проигнорируют из принципа. А воевать пойдет лишь в случае, если объявят военное положение. На данный час никто даже не хочет идти никуда. Элитные машины на, как принято говорить, блатных номерах. Все мы не раз видели, как они нарушают правила дорожного движения. И все мы точно задумывались. Вот в Европе и в Америке такого нет там с этим все-таки пожестче, и нужно нам с них брать пример. Но то, что мы сейчас вам покажем, напрочь изменит ваше представление о правильных американцах и европейцах. Наши журналисты были просто шокированы тем, как машины с дипломатическими, казалось бы, номерами рассекают дорогами нашей столицы. Есть дипломатические номера, дипломатический статус, и есть... Певний дипломатичный иммунитет. Почему же водители автомобилей на красных номерах решили, что им можно ехать на красный свет? Мы все привыкли к тому, как ведут себя наши депутаты. Добрый день. Сейчас, сейчас. Привыкли к их элитным машинам на козырных номерах. Привыкли к тому, что они плюют на правила дорожного движения, паркуясь как попало или пересекая двойную сплошную на глазах у полиции. Вы видели, что он порушил на правил дорожного руху. Пересек двойную сплошную линию. Смотря на все это, мы восхищаемся парламентариями цивилизованного мира, которые ездят на работу на велосипедах, а про нарушение правил дорожного движения и речи нет. Но как оказалось, попав в Украину, иностранные политики и дипломаты начинают вести себя на дорогах так же, как и наши. Утро. Верховная рада. Под парламент заезжает джип в Шевроле Коптива. Шлагбаум не поднимают. Недолго думая, водитель Шевроле бросает машину прямо на дороге, чтобы выяснить, почему. Номера посольства Республики Нигер. В это время с другой стороны под шлагбаум ломится Мерседес из класса, тоже с дипломатическими номерами. Это двойную сплошную пересекает авто посольства Кювейт. В машине человек очень похож на официального посла в Украине. Юсеф Хусейн Альгабанди. Наша полиция опять только наблюдает. Такое же нарушение делает и это БМВ. Автомобиль числится за посольством Азербайджана. Но полицейским не до двойной сплошной, ведь фишки куда важнее. Вот фишку, бач, перевернул. не спеши. А вы видите, что машина порушает дорожные правила? Она порушает две сплошные, проезжая. Я обещаюсь, у меня сейчас другие... И еще обовязки? Обовязки, так. Брезгуют правилами движения и этот Лексус. Бачил, да? Смотри, не мутить. Номера посольства Японии. Я пробую, мы запизнюемся, там дуже велика черга. А без очереди в наш парламент, нарушая правила украинского дорожного движения, спешит человек, очень похожий на посла Японии в Украине, Сумиши Геки. Этот роскошный седан сделан в Соединенных Штатах Америки, ну и принадлежит, собственно, американскому посольству. Кадиллак сначала пересечет двойную сплошную. Вы бачили, что этот водитель тоже порушил правила да, двойную я сплошную? Да, Это порушение правила? А потом остановится посреди дороги, перекрыв одну полосу. И только после наших замечаний полицейский его прогонит. Выезжайте сейчас, забирайте автомобиль, чтобы посол выходит и пишет. Но «Кадиллак» на глазах у полиции все равно развернется на встречной полосе и снова пересечет двойную. Тем самым за пять минут он три раза грубо нарушил правила дорожного движения. Это машина посольства США, а в салоне женщина, похожая на посла Америки в Украине, Мария Иванович. Идем в гости прямо в посольство США. Из посольства к нам выходит пресс-секретарь посла США в Украине. Дня. Хлоп, це якого каналу? Да. А яка програма? Секретні матеріали. Секретні матеріали так? і про що ви знімаєте? І он не вірить, що у нас є кадри з нарушеннями правил їх посольської машини. А чому я маю вам вірити, що це так? Треба розбиратися, чи це було порушення. Я не знаю, чому ви наполягаєте, що це було порушення. Ви ж не є правоохоронною організації. Я... Ви на себе зараз берете функції юриста і судді, це а не журналіста. Плюс. С... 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 Еще есть такие вещи, что есть дипломатические номера, дипломатический статус и есть определенный дипломатический иммунитет. В конце концов, мы обменяемся контактами и договоримся встретиться. Но наш запрос остался проигнорированным. И на звонки пресс-секретарь так и не ответил. С другой стороны, не журналисты, а правоохранительные органы должны разбираться с нарушителями, не обращая внимания на цвет и статус их номеров. Мы же просто помогаем увидеть нарушение ПДД там, где его в упор почему-то не видят. Украинцы уже месяц как могут увозить дешевые авто из-за рубежа без акциза. Но наплыва дешевых иномарк из Европы на украинских дорогах почему-то так и не наблюдается. Не происходит и ожидаемого снижения цен на автомобили среднего класса на украинских авторынках. Почему же так? Оказывается, и народный автомобильный закон чиновники написали под себя. Выиграют люди, которые завозят автомобили например, вартостью 30-40 тысяч евро. Вот он и добрый выиграют. Кто из властимущих уже воспользовался новым законом и прикупил себе по дешевке элитного железного коня? И через какие круги ада пришлось пройти тем, кто все-таки осмелился пригнать машину из Европы? Качественный автомобиль по доступной цене – мечта каждого украинца. И вот свершилось. С 1 августа этого года вступил в силу закон, который снизил акцизный налог на иностранные поддержанные автомобили. Он предполагает э, снижение акцизного сбора практически на все автомобили, але по риску. Казалось бы, теперь есть возможность приобрести иномарку по более доступной цене. Ну не все так просто. Це називається гра, депутатська передвиборча гра, політиків, обман населення. Суть в тому, що чим дороже автомобіль ви приобрітаєте, тим більше вигода. Виграє від цього всього лише справді е, фінансово потужна особа. Вони купують автомобілі vip класу. Так, тобто, це автомобілі дуже дорогі, і от ця е, відмінність між тим, як було раніше, і тим, як по новому закону. Так, например, купив BMW 535i, вы сэкономите почти 8 тысяч евро. А если ваш выбор упадет на Volkswagen Golf, то всего три. Секретные материалы решили узнать, насколько выгодно теперь покупать БУ автомобили в Европе. Мы нашли человека, который один из первых воспользовался этим нововведением и пригнал себе машину из ЕС. Ездил в Германию, в город Хемниц, Нашла машину на интернет-портале Mobile VDE, вписался ну, с человеком, он рассказал мне все про машину. Мне понравилась комплектация, все, цена, естественно, меня тоже в принципе устроила. Потратив на дорогу Киев-Одесса 225 гривен и Киев-Берлин 75 евро, Сергей отправился за автомобилем своей мечты. Все, продавец показал через прибор, что на целое, никаких повреждений нет у нее. Я смотрел, все понравилось, никаких проблем. Заплатил деньги буквально там часа полтора. И я уехал с кемница на транзитных номерах. Воспользовавшись нововведениями закона о снижении ставок акциза на автомобиле, ему вразрез мнению экспертов все же удалось хорошенько сэкономить. Я ее купил за 9 тысяч евро, плюс растаможка по предварительным данным обошлась, обойдется в 4200 долларов. То есть я делал предварительную растаможку, я знал, за какой машиной еду уже, мне было легче в этом плане. Я нашел брокера у нас в Одессе и оплатил 111 тысяч гривен. Сергей доволен результатом. Я думаю, что 1004 долларов я сэкономил точно. Даже если э, учитывать затраты на дорогу, э, все равно это выгодно. Никаких проблем рекомендую пользоваться и ну, не пользоваться, а использовать эту возможность. В Украине же после вступления закона в силу рынок автопродаж бэушных иномарок замер как мертвый. Никто ничего не покупает. Все ждут массового обвала цен. А вот перекупщики приняли этот закон совсем не радостно. Ведь теперь они теряют клиентов и лукавят, мол, это совсем невыгодно. Уже дешевых автомобилей нет, потому что в Европе уже цены поднимали на тысячу-півтора евро, почувствовали, что наши люди едут сами за машину. Но обвала цен не наблюдается, ведь новый закон имеет ряд ограничений. Ввести можно только один автомобиль, а продать его можно не ранее, чем через год. Автомобиль мая быть оформлен лишь на эту людину, яка цей автомобиль придбала за свои кошти. И привезла его из-за кордона. Тем временем на дорогах Украины все больше автомобилей на заграничных номерах. Их вообще никто не собирается растамаживать. Недавно владельцы таких машин даже заблокировали границу со Словакией, требуя упростить правила пользования нерастоможенными иномарками в Украине. Существует огромное количество схем, как не нарушая закон, ездить на заграничных номерах без растоможки. Да, на литовских номерах у меня есть э, техосмотр и доверенность от лица, от фирмы. Ну, у меня на данный момент на год. То есть в течение 365 дней я могу передвигаться по территории Украины, но не выезжать за границу. Александр сэкономил на покупке автомобиля более 5000 долларов, оформив доверенность от литовской фирмы. Нашел человека, который частное лицо, который пригоняет эти машины. Мы с ним созвонились, он уехал в Литву. Скинул мне по Вайберу много фотографий, я согласился, сказал, да, это меня устраивает. Ну, вот так он мне пригнал. Но все это на свой страх и риск. Ведь фактически в таком случае вы автомобилем не владеете. А через год его опять нужно будет ввозить. Я созвонюсь с человеком, подъеду на границу, он сядет за руль моей машины, выйдет на нейтральную территорию и везет его по новой. И опять на год продлит мне доверенность. И пока изменения к лучшему будут уступать ограничениям, такие схемы пользуются гораздо большей популярностью, чем растоможка по белому, даже с пониженной ставкой акциза. Когда за душой не гроша, нет нормальной работы и перспектив, всегда можно продать себя. И речь даже не об интимных услугах. В кризисное время украинцы готовы на все, чтобы заработать копейку. Оказывается, на время можно арендовать даже друзей и семью. Секретные материалы провели инспекцию человеческой совести среди украинцев. Меня То есть, Сколько это будет коштовать? Ну, не меньше пяти. Тысяч гривен? Да. А, ну это нормально. На что еще готовы украинцы ради денег? Об этом вы узнаете, посмотрев наш следующий сюжет. Человеком на прокат уже давно никого не удивишь. Подневно взяты участь там свитком быстро, Свитком Это распространенный бизнес, предложения на который более чем достаточно. И речь совсем не об интимных услугах. Сдаются в аренду дети и друзья. А за щедрый гонорар люди готовы быть кем угодно и делать что угодно. Размещаем объявление о непыльной работе за приличные деньги. Зарплата 500 долларов в день не вызывает у соискателей ни малейшего подозрения. И на собеседование они сбегаются буквально на следующее утро. Давайте познакомимся с вами. Меня зовут Максим. Для начала об'ясняємося іскателям суть работы. Перед вами буде поставлено завдання зіграти там чиюсь кофанку. Та да? от і чоловіки, дружина сидять, наприклад, в ресторані. Вам потрібно підійти і відіграти цю сцену, щоб дружина повірила. Наша перша кандидатка з радостю готова взятися за такое задання. Це абсолютно реальна ситуація із реальним результатом. Все, ну, тобто треба, щоб, щоб люди розлучилися. Оце є те, що треба зробити. Ну, для мене це не проблема. Ну, естественно, кожна робота должна оплачиваться. І ми не виключення. Головне, знати, скільки платимо і за що. А взагалі, скільки який гноратор хочете. Ні, Ну за тисячу гривень, якщо це невеличка ситуація, то я не проти. Як говориться, були би бы деньги. А если они у вас есть, то разбить семью недоброжелательного соседа или надоедливого коллеги не составит никаких проблем. Ведь исполнителей можно найти просто на улице. Вы сможете это сделать? И сколько это будет? Недолго думая, нам озвучивают сумму. Ну, это нормально денег. Цены, цены стоят долларов или 200 долларов. 500 долларов. И это не максимальная сумма, за которую готовы пойти на все. Брать их семью Ну, как бы такими видами стороны я не занимаюсь, но не меньше пяти. Тысяч гривен? Да. А, ну это нормально, сумма. Как видим, поломать кому-то жизнь стоит от одной до пяти тысяч. В Киеве есть целые компании, которые предоставляют подставных актеров для реальных жизненных ситуаций. Мы обращаемся в одну из таких фирм. Я хочу организовать вечеринку, и мне нужно арендовать друзей. Еще нужен ребенок небольшой. Ну, буквально на 3-4 часа. Нам тут же озвучивают прайс. За каждого человека по 150 долларов. Вместе получается 600. Эта практика достаточно популярна. На аренде людей недавно засветился и президент России Владимир Путин. Во время празднования Дня города он случайно встретил несколько мимо проходящих невест, ну и пофоткался с ними. Но, как оказалось, никаких свадеб не было, а сами девушки работают моделями в эскорт-агентстве. Об этом они признаются в соцсетях. В выступлении. На красной дорожке женихов так и не нашли, а сама по себе акция оказалась просто пиаром. Это Джеки Сэмюэль, и она якобы заработала неплохой капитал на объятиях без интима. Я профессиональная обнимальщина. Джеки сдает во временное пользование себя. Она утверждает, что это очень прибыльный бизнес, а от желающих нет отбоя. Один час внимания стоит 60 долларов. Мы можем менять позы, когда ты захочешь. Ты только дай мне знать. проверить, готовы ли украинцы платить за такую услугу из собственных кошельков. Готовим специнвентарь, ставим цену в 5 гривен за минуту объятий и вперед блюдное место. Не хотите пообниматься? Молодой человек. Не хотите пообниматься? Всего лишь 5 гривен минута. Мне ну, это же не, да, не нравственно. Не нравственно? Не а почему? Да. Это же просто пообниматься. Да, ну. Не просто? Да, да. Ну как просто. Это даже может быть уже души связываться через, через это. И это неправильно. Я не буду от него обниматься за деньги. Зачем? Иностранцы оказались более щедрыми. Не хотите пообниматься? Yes. Yes? Yes. Thank you. One Нет. Uh. <свят> Вскоре нашлись и украинцы, которые считают такой заработок приемлемым. Хочется с земной пообниматься. Да. Давайте. Большинство украинцев за чувства не хотят платить. Но при этом за полчаса я заработала 50 гривен. Были секретные материалы, не забывайте делиться своими историями с нами и встретимся, как обычно, через неделю.